Сильный ураган нанес 15 ноября серьезный ущерб метрополитену Ванкувера, вызвав многочисленные отключения электроэнергии, поваленные деревья и повреждения имущества. Министерство окружающей среды Канады выпустило предупреждение о ветре, в котором говорится о сильных порывах ветра со скоростью от 70 до 90 км в час, причем самые сильные порывы произошли у воды. There's stuff blowing off this roof too. Oh wow. Oh my god, that's lawn chairs. That's big heavy stuff.